Позвольте вам представить нашего французского гостя Бенуа Гийома, чей приезд состоялся благодаря поддержке Французского института. Бенуа Гийом. И Михаил Хачатуров, наш бессменный переводчик с французского языка. Давайте мы тоже поаплодируем. Oui, alors bonjour, merci d'être là ce soir. Merci d'abord au festival Boomfest de m'inviter. Добрый вечер, спасибо, что вы сюда пришли. И прежде всего хочу поблагодарить фестиваль Boomfest за это приглашение. Voilà, j'ai eu l'occasion de venir plusieurs fois à Moscou, mais c'est la première fois que je viens à Saint-Pétersbourg. Мне повезло несколько раз побывать в Москве, но в Санкт-Петербурге я впервые. Et j'ai vu que cette année, les étrangers, les invités étrangers étaient quand même très rares. J'ai un peu l'impression d'être un des seuls à être là. И я заметил, что в этом году иностранных гостей не так много, и у меня такое ощущение, что я один из немногих. Alors, je suis dessinateur, je fais des bandes dessinées, j'ai fait des films d'animation et je fais aussi beaucoup de croquis. Я художник, я занимаюсь комиксами, занимаюсь анимацией и набросочным рисунком. Et je vais vous montrer un certain nombre de croquis, je vais vous parler de cette activité et enchaîner sur les livres, sur les bandes dessinées que j'ai fait. И именно на этой части, на набросочном рисунке, я сейчас хочу сделать основной акцент, и от этого перейдем к искусству комикса. Donc, je dis souvent qu'il y a beaucoup de professionnels, d'illustrateurs qui ne font plus de carnet de croquis. В последнее время я обратил внимание, что многие иллюстраторы перестали заниматься таким делом, как рисованием в блокнотах. Et puis, il y en a d'autres comme moi qui remplissent des carnets sans trop réfléchir. Je remplis mes étagères de carnets de croquis. Но есть и другие, такие как я, которые рисуют без перерыва, постоянно носят с собой блокноты и постепенно заполняют ими целые книжные шкафы. Moi, c'est quelque chose que j'avais commencé quand j'étais en école d'art il y a un certain temps, parce que les professeurs disaient toujours faites des croquis, c'est important. Эта привычка у меня завелась еще с тех времен, когда я был студентом в школе искусств, потому что наши преподаватели постоянно говорили, что художник обязан рисовать все время постоянно. Voilà, je pense qu'au début, ça avait rien d'exceptionnel. Au fur et à mesure, ça a commencé à me plaire. Et puis, ça a fini par prendre une grosse part de mon travail. Сначала для меня это было просто ничего особенного, просто занятие по заказу преподавателей. Потом это все начало занимать все больше и больше времени. Я постепенно втягивался, мне это начало нравиться, и теперь это одно из основных моих занятий. C'est-à-dire que je fais des bandes dessinées, je publie, mais ces bandes dessinées restent plus, quand on est en France, elles ne sont pas publiées à l'étranger, à part en Belgique. Я сейчас выпускаю еще комиксы, они выходят они исключительно во Франции, еще, если я не ошибаюсь, также в Бельгии. Et je pense que si mon travail est un peu connu à l'étranger, c'est surtout le croquis. И если какой-то из видов моих работ известен за границей, то это именно мои наброски. Alors voilà, moi je dis toujours aux gens, il ne faut pas dessiner assis à une terrasse de café trop confortablement, mais il y a un proverbe français qui dit faites ce que je dis et pas ce que je fais. Я думаю, что не нужно воспринимать набросочный рисунок как рисование удобно, сидя где-нибудь на террасе кафе. Для этого есть французская пословица. Faites ce que je dis, mais pas ce que je fais. Делайте, что я говорю, но не делайте то, что я делаю. Et je dis ça parce que je pense que mon dessin a progressé le jour où je me suis mis debout au milieu du trottoir, au milieu de la foule, et que j'ai dû affronter les gens qui me bousculent, qui forcément regardent ce que je fais. Je ne peux pas me cacher, mais mon dessin a progressé.
Постепенно мой рисунок набросочный стал улучшаться, и это несмотря на то, что я рисую просто на ходу, прямо буквально иду по улицам и рисую в блокноте, меня постоянно толкают какие-то люди, кто-то заглядывает, что я рисую, я прекрасно понимаю, что я не могу скрыться, я не могу скрыть то, что я рисую от случайных прохожих, и тем не менее я постепенно набил руку в этом виде деятельности. Ouais, voilà, je fais beaucoup de dessins de ce type, des grandes scènes urbaines avec un maximum de détails. Je pense que un auteur comme Nicolas de Crécy, par exemple, qui a un dessin, ouais, pareil, très détaillé, m'a donné envie de faire ce genre de choses. И я рисую вот именно такие городские сценки с достаточно большим количеством деталей, примерно, как вот здесь. И я думаю, что такую идею, такое желание рисовать в таком стиле, достаточно набросочном, но при этом детальном, мне дал французский художник Николя де Креси. Et il y a un plaisir qui vient justement de la difficulté de faire ce genre de scène. On ne sait jamais si ça va être réussi parce que tout est toujours en action. Les personnages arrivent. И для меня один из таких интересных моментов каждой новой сценки — это тот, какой же она получится, удастся ли мне сделать то, что хочется. Все-таки, как ни крути, я их рисую в достаточно сложных условиях. Меня могут толкнуть, могут появиться какие-то непонятные люди. Я никогда не знаю, куда заведет каждый рисунок. Ici, par exemple, je suis dans un quartier de Paris avec des vendeurs de cigarettes de contrebande. Alors, ils n'aiment pas du tout qu'on prenne des photos. Например, здесь я прогуливаюсь по кварталу Парижа, где кучкуются подпольные продавцы сигарет. Естественно, они никак не хотят, чтобы их фотографировали или как-то вообще фиксировали. Alors, dans un cas comme ça, je commence à dessiner l'architecture. Ensuite, les gens viennent vers moi, ils sont amusés, ils me disent « Tiens, ben, vas-y, dessine mon pote, là. » Естественно, в таких кварталах я концентрируюсь на том, что рисую архитектуру, какие-то детали. Вокруг меня начинают появляться люди, заглядывать в рисунок, и уже сами мне говорят: «Слушай, нарисуй-ка моего приятеля». Et voilà, là, je sais que je peux terminer mon dessin tranquillement. И когда это происходит, я понимаю, что теперь-то я точно могу закончить рисунок спокойно. Une fois, il y a 3 femmes qui sont venues voir mon dessin, qui l'ont déchiré, mais c'est la seule fois de ma vie que ça m'est arrivé. И единственный раз в моей жизни случился такой эпизод, как ко мне подошли 3 женщины, заставили отдать рисунок и порвали его на моих глазах. Mais ça va, je leur en veux pas. Moi, je demande jamais aux gens avant de les dessiner, donc elles ont le droit de pas être contentes. Не скажу, что мне понравилось, если бы такой эпизод случился еще, но поскольку я никогда не спрашиваю людей права их нарисовать, то я считаю, что они вправе, в принципе, так поступить. Alors voilà, j'ai été pendant très longtemps inspiré par la ville. Maintenant, j'en ai tellement dessiné de ce genre de choses que j'essaye de changer un peu. Раньше я концентрировался в основном исключительно на рисовании города и городских сценок. Потом мне это стало немножко надоедать, и я начал искать другие источники вдохновения. Enfin, je continue à dessiner des villes, hein, bien sûr, puisque je vis toujours, j'y suis souvent. Ну, естественно, я продолжаю рисовать город, потому что я живу в городе, естественно, я по нему хожу. Mais mon style peut arriver un peu plus vers l'abstraction. En fait, je fais beaucoup de peinture à présent, ça c'est des encres, et ça me permet de faire des choses un peu moins précises. Но я сейчас постепенно начал отходить от рисования линий и сдвигаться в сторону живописи, то есть менее детального рисунка. Например, здесь вы видите тушевую картину. Alors ici, c'est une scène peinte à Bangkok, en Thaïlande. Я ее написал, эту сценку, в Бангкоке, в Таиланде. Et c'est vrai que je voyage beaucoup, particulièrement en Asie. J'ai fait, enfin voilà, du coup, je suis un peu catalogué comme auteur de carnet de voyage. Я много путешествую, большую часть в Азии, и в результате меня обычно помещают среди художников, авторов путевых дневников. Mais en fait, pour moi, mon travail au quotidien, là où j'habite, est peut-être plus important que ce que je fais en voyage. Parce que finalement, mes voyages ne prennent pas tant de temps que ça de ma vie. Хотя для меня гораздо важнее это рисование повседневности, то есть то,
того, что окружает меня каждый день. Сколько бы я ни путешествовал, все-таки путешествия занимают меньше времени, чем обычная ежедневная жизнь. Bon, ici, on est plus près de chez moi, on est en Belgique, à Bruxelles. А вот здесь мы совсем рядом с моим домом в Брюсселе, в Бельгии. Voilà, le quartier turc, les témoins de Jéhovah qui sont ici. Это турецкий квартал здесь изображен. Souvent, mes dessins, enfin, parfois, dans ce cas-là, je n'avais pas prévu de dessiner, alors j'essaye d'aller vite parce qu'évidemment, j'ai quelque chose d'autre à faire après. Далеко не всегда я выхожу на улицу с желанием рисовать, но тут вот, проходя мимо, я вдруг захотел порисовать и сделать достаточно быстро, потому что у меня все-таки есть и другие дела. Ouais, et du coup, je pense que la vitesse d'exécution du croquis a forgé mon style et fait qu'il est assez nerveux. И вообще мне кажется, что скорость рисования, продиктованная естественным практическими условиями, в итоге и сформировала, выковала мой стиль, и со временем он уже стал достаточно четким. Pas pour ce dessin-là, qui est un mauvais exemple. Ici, c'est un peu plus détendu. Но это не касается именно этого рисунка, он такой немножко расслабленный как раз. En tout cas, voilà, j'essaye des nouvelles choses, j'essaie des couleurs très vives qui font mal aux yeux à certaines personnes. И иногда я пытаюсь что-то новое попробовать, как здесь, например, я испробовал цвет, который многие считают вырвиглазным. Voilà, souvent les gens me demandent mais pourquoi est-ce que tu dessines les gens aussi jaunes que ça? Например, здесь мне все время спрашивают, зачем ты рисуешь людей такими желтыми? Mais évidemment, j'ai jamais de bonne réponse. Естественно, я ни разу не придумал на этот ответ хороший вопрос. На этот вопрос хороший ответ. Voilà. Bon, encore un conseil que je dis souvent aux jeunes étudiants, c'était commencer par très peu de couleurs, 2 couleurs, 3 couleurs, et vous aurez plus de chances de réussir votre image. Но когда я даю какие-то мастер-классы и рассказываю молодым художникам, как делать набросочные рисунки, я всегда говорю, если вы хотите использовать цвет, начинайте с очень малого количества цветов. 1, 2, максимум 3. И постепенно только найдете правильное сочетание цветов и правильных количеств. Voilà, et l'autre conseil, c'est d'essayer de faire simple. Ici, c'est un mauvais exemple parce que je suis dans un jardin botanique avec un décor très complexe de cactus. Второй совет, который я обычно всегда даю, это стараться быть максимально простым. И опять мы попали на не самый удачный пример, иллюстрацию к этой фразе, потому что здесь я нахожусь в ботаническом саду, и передо мной был очень сложный для рисования кактус. En vérité, je pense je pense que c'est beaucoup plus fourmillant, détaillé que ça, mais j'ai dû simplifier. На самом деле он должен был быть гораздо более детализованный, чем у меня получилось, и я все равно упростил рисунок. Je sais, voilà, c'est ce genre d'image un peu compliqué pour moi. Je sais jamais si ça va être réussi à partir du moment où je travaille en couleur. Такого рода рисунки для меня всегда оставляют вопрос, получится ли у меня в конце или нет, поскольку у меня все-таки нет такой привычки рисовать в цвете, и я никогда не знаю, куда меня это приведет. Ici, ce sont des images faites depuis le hublot de l'avion. Je traversais l'Afrique de retour en France, et c'est le désert. А это рисунок сделан из самолета. Я смотрел в иллюминатор вниз, пролетая над Африкой, и это изображение пустыни, вид с самолета. Du coup, voilà, c'était quand même c'était la première fois que je pouvais voir ce genre de choses, presque. Это фактически в первый раз, когда я увидел что-то подобное. Et ça donne des images que je dois être le seul à comprendre, mais ici, ce sont des dessins faits par le vent sur le sable. Наверное, я единственный, кто понимает, что изображено на этом рисунке, но на самом деле это дюны, которые сформированы ветром в пустыне. Voilà, encore une fois. То же самое. Ici, ce sont des cultures dans le désert. J'avais déjà vu ça en photo, ce phénomène en photo, mais jamais en vrai. А это вот такие, тоже в пустыне появляются такие вот структуры. Я об этом часто читал, но сам никогда не видел. Вот, наконец, увидел из самолета и зарисовал. Voilà, c'était un trajet en avion incroyable. Это был совершенно невероятный полет. Radicalement différent, je suis ici chez un vendeur de disques à Beyrouth. А это совершенно другого типа рисунок. Я заглянул в лавочку продавца дисков в Бейруте.
Ouais, un vendeur de disques pirate qui me faisait écouter de la musique qui pouvait graver sur CD. Alors j'avais le temps pendant ce temps de faire cette image. Диски, естественно, все были пиратские, и он мне даже дал послушать музыку, которую он мог бы, если бы я захотел, при мне тут же записать на компакт-диск. Bon. Voilà, c'est ce genre d'image qu'on pourrait faire d'après photo, mais pour moi, il n'y a pas de plaisir à faire ce genre de dessin d'après photo. Конечно, такого типа рисунки можно делать по фотографии, но я вообще не вижу смысла рисовать по фотографии, особенно рисунки такого типа. En tout cas, pour le croquis. Pour les livres, c'est autre chose. Во всяком случае, для набросков точно. Если речь идет о книге, там можно по-другому смотреть на вопрос. Voilà, ça c'est juste une soirée entre amis avec Juyon qui était là l'an dernier, vous la reconnaissez peut-être. А это вечеринка у друзей с Жуйон, которую, может быть, многие из посетителей Бумфеста помнят. Она была в прошлом году. Это девушка корейская, тоже автор комиксов. Ouais, c'est presque un entraînement de la BD reportage, mais il n'y a vraiment rien d'intéressant qui se dit. Hein. C'est juste des blagues. На самом деле мы собрались для того, чтобы немножко потренироваться в набросочном рисунке, но фразы, которыми мы обмениваемся, это вовсе никакие не профессиональные советы, а бесконечный поток всяких шуток. Voilà, mon carnet de croquis est bien sûr rempli de ce genre de choses. Вот примерно такого рода вещами и заполнены мои блокноты рисовальные. Ici, on est dans quelque chose d'un peu plus sérieux parce que culturel, c'est une discussion après une projection de film. А это кое-что более серьезное, уже это дискуссия, возникшая после просмотра фильма. Voilà, disons, de plus en plus, j'ai tendance à vouloir garder des traces de tout. Je ne sais pas ce que je vais en faire plus tard, c'est probablement rien. Мне нравится иногда рассматривать следы того, что я уже сделал, и думать, а можно ли куда-то это привести, и чаще всего это просто никуда не приводит. Voilà, en attendant, je les envoie aux gens, ça leur fait plaisir. Но, по крайней мере, зафиксировал мнение людей, им, наверное, приятно. Mais de temps en temps, quand même, quelqu'un me dit c'est mieux qu'une photo. Но особенно мне приятно самому, когда мне говорят, это гораздо лучше, чем фотография. Alors, bien sûr, ça me fait plaisir, mais au-delà du plaisir, enfin du petit plaisir personnel, je vois que en plus d'une photo, j'apporte du texte, je raconte ce qui s'est passé. Но помимо вот этого личного удовольствия, такого маленького удовольствия для себя, это еще и способ рассказать что-то, поэтому я стал частенько сопровождать свои рисунки текстом. Voilà, à mon faible niveau, c'est comme un petit reportage. На моем, пусть таком слабеньком уровне, но это получается своего рода такой небольшой репортаж. Voilà, c'était des musiciens, un thème très classique, mais j'en ai dessiné tellement que maintenant je préfère m'intéresser au public. Это выступление музыкантов уличных, но поскольку я рисовал уже такое бесчетное количество раз, что в какой-то момент я понял, что мне интереснее рисовать публику, которая их слушает. Voilà, et comme dans les musées, j'aime beaucoup dessiner les expositions que je vois, mais parfois je passe plus de temps à dessiner le public que les œuvres. Похожая история в музеях. Конечно, будучи в музеях, я рисую и сами объекты, выставленные там, но мне все более и более интересно рисовать публику, которая их рассматривает. Et je m'amuse à faire de l'ironie facile avec le décalage des touristes du XXIe siècle et dans ce cas, les mineurs, les travailleurs américains prolétaires d'il y a 100 ans. И я развлекаюсь иногда таким образом, что перемешиваю эпохи в своих рисунках и подмешиваю к современной публике, посетителям этих музеев, например, американских шахтеров начала века. Ici, c'est un travail de commande que j'ai fait il y a 2-3 ans et j'accompagnais un grand nombre de collégiens, des adolescents à Paris. Это работа по заказу, которую я выполнил года 2-3 назад. Я сопровождал группу школьников в Париже. Donc c'était un voyage officiel où les adolescents visitaient des endroits culturels ou des trucs, comment dire, du gouvernement. Enfin, il y avait un aspect civique au voyage.
Это было официальное путешествие школьников в рамках образовательной программы. Они посещали культурные места, но и места такого политического содержания. То есть им прививалось таким образом какое-то социальное поведение, и я зарисовывал его. Зарисовывал их поездку. Voilà, ici, je raconte le voyage qu'ils ont fait au Centre Pompidou à Paris. Ils n'étaient pas forcément habitués à l'art moderne. Je sais que parfois ça crée des drôles de situations. Вот я зафиксировал их посещение центра Помпиду, где выставлено современное искусство. Я знаю, что не все одинаково хорошо воспринимают современное искусство. Alors voilà, je raconte ça, je choisis des bribes de dialogue pour rendre le témoignage vivant. И для того, чтобы сделать вот это вот рисованное свидетельство более живым, более естественным, я сопроводил его диалогами, в которых как раз отношение выразилось. Ouais, c'est une commande très institutionnelle, mais je ne me prive pas de mettre de l'humour. Je pense que c'est essentiel. И несмотря на то, что этот заказ был вполне себе институциональный, то есть, можно сказать, правительственный в каком-то смысле, я, тем не менее, позволил себе добавить в него изрядную долю юмора, потому что, мне кажется, без юмора никак ничего хорошего не получится. Voilà, ici, par exemple, c'est le jour de la fête nationale en France et on nous a obligés à voir le défilé militaire sur les Champs-Élysées. Поскольку это был день национального праздника, мы были вынуждены присутствовать на военном параде на Елисейских полях. Ce qui est très long. Это было безумно долго. Voilà, et j'essaye d'avoir une mise en page un peu ludique pour casser le côté tellement ennuyeux d'un défilé militaire. И чтобы немножко сломать вот это вот впечатление крайне тоскливое от военного парада, я позволил себе изобразить его в такой немножко игривой форме. Mais là, ça va, ils ressemblent presque à des petits soldats, des jouets, là. Ils sont plus si fiers. И мне кажется, что так, когда они, вот эти солдаты, участвующие в параде, изображены в виде оловянных солдатиков, они уже не такие из себя гордые. Alors, un peu plus tard, on a rencontré le président de la République, l'ancien président François Hollande, que vous voyez ici. А потом состоялась у нас встреча с президентом республики, предыдущим президентом Французской республики Франсуа Олландом. Вы видите его ближе вот к левой части. Alors voilà, François Hollande a fait un discours, beaucoup de blagues, il aime beaucoup plaisanter. Ils ont fait des selfies pendant des heures au jardin. Франсуа Олланд во время речи много шутил, рассказывал смешные истории. Он вообще любит юмор и разбавлять свои речи такими вот шутливыми вставками. Потом были многочасовые селфи в саду. Pendant ce temps-là, je devais faire le portrait d'une ministre, la ministre de l'Éducation, et je suais à grosses gouttes. В это время я должен был сделать портрет министра образования. Et oui, pour revenir à ça, je suis vraiment derrière la foule. J'ai choisi un cadrage un petit peu chaotique plutôt qu'une belle photo officielle. Я всегда где-то в стороне от толпы нахожусь, которую изображаю, потому что мне нужно выбрать какой-то интересный ракурс, который бы отличался от того, что принято на официальных фотографиях. Et voilà. Je pense que ça convient plus à la situation, ça convient plus à ce que les gens vivent. Et ce qu'on m'a dit de ce travail, c'était qu'il était vivant. Потому что, мне кажется, это гораздо интереснее, такой менее официозный взгляд даже на самое официальное мероприятие. Собственно, меня это и просили сделать. Во-первых, так гораздо живее получается и намного естественнее. Voilà, enfin, c'est ça qui est essentiel. Un travail officiel, on peut vraiment s'ennuyer très facilement. Il faut trouver un moyen de le rendre intéressant. Иначе с официальными заказами вообще никак не работает. Чем все официальнее, тем, мне кажется, важнее находить какую-то другую точку зрения, немножко облегчать ее, иначе будет очень тяжело. Et voici donc enfin le premier livre dont je vais parler. А это первая моя книга, о которой сегодня хочу рассказать. Le titre Chok Suk Kwe, et ça veut dire bonne santé en vietnamien. Переводится она как «доброго здоровья», название на вьетнамском языке.
Et c'est un livre qui est une sorte de carnet de croquis dans lequel je mélange des croquis faits pendant le voyage avec des pages de bande dessinée. Эта книга представляет из себя смесь моих реальных путевых дневников, к которым добавлены комикс, который я уже делал потом. Alors voilà, j'ai voyagé plusieurs fois en Asie. Là, c'était au Cambodge, au Vietnam, au Laos. J'en ai rapporté voilà, des carnets de croquis, des dessins. Я много путешествовал по Азии, я был в Вьетнаме, в Камбодже, в Лаосе, и с каждой поездки я привозил большое количество путевых дневников изрисованных. Et puis, il y a eu l'idée de raconter, enfin de faire ce livre et donc de raconter le voyage. И в итоге у меня возникла идея сделать на основе этого целую книгу, рассказать о своем путешествии. Mais bon, voilà, le problème qui m'arrivait, c'est que c'était un voyage complètement banal avec des moments de plaisir, des moments d'ennui, des moments où on se fait avoir. На самом деле сложность для меня стояла прежде всего в том, что это было самое обычное путешествие обычного человека со своими довольно скучными моментами и моментами чрезвычайно интересными, и которые оставили большие впечатления, и с моментом нас просто-напросто как следует провели. Alors j'essaye de rythmer le récit avec voilà, tous ces différents moments. Я попытался рассказать всю историю, объединив моменты всех типов. Ouais, tous ces différents moments d'humeur. Mais le thème récurrent dans ce livre, c'est un peu la culpabilité du touriste. То есть я объединил как веселые, так и не очень веселые моменты разного настроения, но, наверное, путевая нить рассказа — это такая чувство вины туриста. Parce que je suis pas à l'aise du tout dans les endroits trop touristiques, j'ai envie de fuir et en même temps je me dis que je fais partie de ce système. Bref, je sais pas quoi faire. И хотя я изо всех сил старался отойти от избитых туристических путей, отойти куда-то в сторону, и тем не менее я все время ловил себя на мысли, что как бы я ни уходил, я все равно остаюсь в рамках системы туристского восприятия и совершенно не понимаю, что с этим делать. Alors ici, enfin du coup, pour en parler de ce genre de situation, j'exagère et j'invente un petit peu. И для того, чтобы сделать рассказ более интересным, мне, конечно, немножечко приходится преувеличивать, что-то даже придумать, чтобы история получилась более интересной. Et c'est comme ça que j'ai trouvé ce livre intéressant à faire, en fait, c'est en inventant. И именно поэтому мне показалось, что книга достаточно интересной получилась, потому что немножечко додумалась. Donc ici, je suis dans l'avion, l'hôtesse de l'air m'interroge un petit peu sur ce que je pense du pays, je lui fais part de mes doutes. Например, здесь стюардесса во время обратного полета спрашивает меня, как вам понравилась страна, и я ей рассказываю о тех моментах, которые вызвали у меня определенные сомнения. Et voilà, à la fin, elle m'envoie gentiment balader. Tu comprends? Dans l'avion? Oui, oui, dans l'avion. Balader dans le sens figuré ou? Ouais, figuré, elle m'engueule un petit peu. И когда я все это рассказал о том, что мне не очень понравилось, в итоге она меня... тут Бенуа использовал такой легкий термин, короче говоря, она его послала. Voilà. Mais bon, bien sûr, l'hôtesse de l'air n'a jamais existé. Mais... Только одно маленькое уточнение. Никакой такой стюардессы в реальности, конечно, не существовало. Я ее придумал. C'est un petit peu comme dans ces bandes dessinées où il y a peut-être ce petit diable d'un côté, le diable d'un côté et l'ange de l'autre. Et c'est là qu'on comprend vraiment ce que le héros pense. Так же, как и здесь, использован такой комиксный прием, когда с одной стороны что-то говорит дьявол, с другой стороны что-то говорит ангел. Таким образом, каждый из них отражает одну из сторон мыслительного процесса героя. Voilà. Autre passage, je fais une référence à un auteur suisse qui est très connu, qui s'appelle Nicolas Bouvier. А этот разворот, он навеян произведениями очень известного швейцарского автора, которого зовут Николя Бувье. Voilà, Nicolas Bouvier a voyagé en Asie comme ça dans les années 50, à une époque où ça se faisait pas beaucoup. Он много путешествовал по Азии в 50-е годы, когда это еще было достаточно необычным для европейцев.
Et forcément, à l'époque, c'est beaucoup plus aventureux. Il leur arrive des trucs incroyables. Et moi, je rêve de ça pendant que je fais un voyage normal en bus. И, естественно, в то время это требовало гораздо большей смелости, это было все сложнее, и такой приключенческий дух путешествовать по Азии в то время он был выражен гораздо раньше. И я пытаюсь представить, как бы это было сегодня, вот путешествие в автобусе в обычном. Bref, je me compare gentiment à lui. Et je me suis rendu compte après que faire une référence à Nicolas Bouvier était plutôt une mauvaise idée, sachant que c'est vraiment la Bible de tous les carnétistes de voyage. Потом я понял, что, наверное, не очень хорошая идея была сопоставить себя с Николя Бувье, потому что Николя Бувье, его произведение — это просто Библия всех тех авторов, которые используют такой жанр вообще рассказывания истории, как путевой дневник. Ouais, quand je dis mauvaise, c'est pas forcément une mauvaise idée, mais c'est vraiment le truc le moins original du monde. Ну, точнее, не то, чтобы это была плохая идея, просто нет ничего менее оригинального, чем сопоставлять себя с Николя Бувье, когда ты работаешь в жанре путевого дневника. Voilà, mais je ne savais pas, j'en ai juste parlé honnêtement parce que ça m'a marqué. Ну, я просто сказал об этом, чтобы быть честным, и потому что для меня это был важный момент, я поэтому решил о нем рассказать, хотя, в общем, это не очень важно. Alors, quelques années, enfin voilà, il y a quelques années, j'ai été invité à faire une résidence en Algérie, faire une résidence pour faire un livre sur la ville d'Alger. В какое-то время я жил в столице Алжира, в Алжире, и я получил там резиденцию для того, чтобы эту книгу сделать именно о городе. Et bien sûr, la ville, je ne connaissais pas du tout. C'était la première fois que j'y allais. Alors, j'ai fait comme à chaque fois, c'est-à-dire que je suis sorti, me promener, dessiner. Я там никогда не был, про этот город ничего не знал, и поступил так, как я поступаю всегда в неизвестном городе. В первый же день я вышел и просто пошел гулять, куда глаза глядят, чтобы посмотреть, как он устроен. Voilà, c'est comme ça que je suis. Enfin, c'est comme ça que je travaille toujours. Вот так я и работаю каждый раз. Avec des dessins plus ou moins travaillés, plus ou moins finis. Рисунки могут быть при этом более законченными или менее законченными. Alger est une ville absolument pas touristique, qui n'a pas grand-chose à voir, et ça tombe bien parce que je suis plus inspiré par la vie réelle que par les beaux monuments. В принципе, столица Алжира — это город совершенно не туристический, там абсолютно отсутствуют памятники архитектуры, но это как раз то, что мне нравится, потому что мне менее всего интересно рисовать памятники архитектуры, мне интересно рисовать живую жизнь. Voilà, il n'y a rien qui me réjouit plus que les endroits un peu chaotiques. Ici, on a une belle architecture française, mais elle est gâchée par la forêt d'antennes paraboles. Мне очень нравятся как раз вот такие живописные и не очень, может быть, архитектурно привлекательные, хаотически застроенные районы. Например, вот здесь интересный район, довольно типичный для Франции, скорее, архитектуры, но обратите внимание, что все дома утыканы, просто буквально утыканы телевизионными антеннами параболическими. Voilà, évidemment, pour un dessinateur, c'est très graphique et très intéressant, mais les gens qui regardaient mon dessin se plaignaient beaucoup de ça. И, естественно, для художника это очень графически интересно, но люди, которые посмотрели мой рисунок, они потом очень на него жаловались. Alors, voici la couverture du livre. А вот обложка этой книги. C'est un livre, en fait, à deux auteurs. Il y a un côté que j'ai fait, l'autre côté, c'est une auteure algéroise qui est venue à Marseille. На самом деле это книга такого двойного путешествия. С одной стороны, это я поехал в Алжир, с другой стороны, в той же книге опубликована алжирская художница, которая приехала в Марсель, чтобы зарисовать Марсель. C'est encore un livre où je me représente en tant que personnage, même si je n'avais pas du tout l'intention de faire ça une deuxième fois. Это еще одна книга, где я изобразил самого себя в качестве персонажа, хотя у меня не было ни малейшего желания возвращаться к этому приему. Et puis finalement, c'était quand même la manière la plus simple de parler de mon séjour. Просто выяснил, что это самый простой способ рассказать о моем пребывании в этом месте. Voilà, mais j'essaye d'être moins réaliste dans le dessin.
je ressemble plus à un symbole avec une barbe et on comprend que c'est moi. И я поэтому с минимальным реализмом изображаю себя. Я свел изображение самого себя к элементарным знакам, вот борода и силуэт. Voilà, le début commence avec mon personnage qui rencontre les gardiens et leurs chiens, les gardiens militaires. И начинается история с того, как мой персонаж, то есть я, встречается с охранниками с собакой. J'étais dans une résidence très confortable, mais avec une ambiance un petit peu sécuritaire où j'étais pas toujours très à l'aise. Жил я в очень комфортабельном месте, но там была очень серьезная, строгая охрана, в результате чего я чувствовал себя крайне неуютно. Du coup, j'étais d'autant plus motivé pour sortir, m'échapper de là et aller en ville, hein, bien sûr. Поэтому мне постоянно хотелось оттуда сбежать куда-нибудь и отправиться на прогулку. Le livre raconte ça, du coup, raconte ma découverte de la ville. И книга рассказывает то, как я открывал для себя этот город. Et la plupart des personnes que je rencontre, je les ai rencontrées, sauf que c'est pas le même contexte. Je mélange parfois deux personnages, je transforme les choses à volonté. Разумеется, что персонажи книги, они чем-то напоминают реальных персонажей, реальных людей, которых я встречал, но в силу требований сюжета я частенько менял их реплики или объединял двух персонажей в одно, и, в общем, тасовал их. Oui, ici, de plus en plus que dans mon précédent livre, je prends des libertés, je transforme parce que c'est le meilleur moyen pour raconter les choses. Hein. Il faut tout retravailler. Как и в некоторых других книгах, потом я перерабатывал свои исходные наброски. Вот почему я и говорю, что я менял немножко героев, объединял их или, наоборот, разъединял, потому что, мне кажется, это хороший подход, когда ты переосмысливаешь то, что ты делал перед этим, для того, чтобы сделать конечный результат. Ouais, la vie réelle, c'est vraiment, il n'y a rien de plus ennuyeux, donc il faut la transformer. Ici, par exemple, je dors dans la rue, il y a quelqu'un qui m'amène un petit déjeuner, je crie parce que c'est trop sucré. Нет ничего скучнее, чем изображать реальность совершенно в неизменном виде. Она просто становится скучной. Например, здесь я заснул на улице, сюжет вот этого разворота, я заснул на улице, кто-то приносит мне еду, я пробую ее и говорю, что она слишком сладкая. Et c'est une scène super naïve, mais ça correspond quand même à ce que j'ai vécu. C'est-à-dire que quand j'étais dans la rue à dessiner, il y a plusieurs fois des personnes qui m'ont amené un café, qui m'ont amené à manger, ils sont d'une générosité incroyable. На самом деле это действительно имеет под собой реальную основу. Много раз, когда я сидел на улице и рисовал, ко мне подходили какие-то люди и предлагали кофе, еду, что-то перекусить. Это действительно удивительно отзывчивости люди. Voilà, je pense que c'est ça qui m'a le plus touché de toute façon dans cette ville, hein, c'est plutôt l'accueil des gens. И, наверное, то, что меня более всего тронуло в этом путешествии, именно тот прием, который мне оказали местные жители. Ouais, c'est donc un livre assez léger, assez facile à lire. И я думаю, что это такая довольно легкая книга, ее легко и приятно читать. Mais où je fais quand même, ma mauvaise conscience de pays colonisateur revient et je fais une référence à la guerre d'Algérie. Ну, естественно, мое сознание представителя страны-колонизатора периодически возвращалось, и я вставил фрагменты Алжирской войны. Parce que évidemment, on peut pas, je suis obligé d'y penser quand je suis là-bas. Я просто не могу об этом не думать в тот момент, когда я там нахожусь. Voilà, c'est un des livres que j'ai fait le plus rapidement, peut-être en 3 mois, 4 mois, et j'en suis assez content. Наверное, эта книга относится к тем, которые я сделал быстрее других. Наверное, ее же я и сделал быстрее всех остальных. У меня месяца 3 или 4 на нее ушло, и я очень этому рад. Voilà, il y a pas de règle. Parfois, un bon livre demande énormément de temps, mais ça peut être aussi très stimulant de travailler dans l'urgence. Но это не значит, что есть какие-то жесткие правила. Некоторые книги требуют длительной работы, но иной раз очень интересно, когда у тебя жесткие временные рамки, ты знаешь, что ты должен работать очень быстро.
Alors là, voici le travail de Nawel Louerad qui a fait la deuxième partie du livre. А это работы вот второй художницы, которая приехала из Алжира в Марсель, и в той же книжке вышла. Vous pouvez voir facilement qu'elle a un travail assez éloigné du mien. Вы видите, что ее графический стиль очень далек от моего. C'est éloigné dans le dessin, mais aussi dans la façon de raconter l'histoire qui est beaucoup plus symbolique, métaphorique. И отличается ее стиль не только в рисунках, в графической составляющей, но и в способе рассказывать историю. Здесь история гораздо более символическая, métaphorique. Voilà, sa façon d'écrire est très subtile, elle ne parle pas à tout le monde, et moi je suis très touché par son travail. У него очень тонкие такое восприятие окружающего мира, и меня очень оно тронуло. C'est quelqu'un qui, je pense, est influencé par le théâtre, par le monde de l'absurde, par voilà, des choses un petit peu extérieures à la bande dessinée. И здесь очевидное влияние театральное, прежде всего, мира абсурда, то есть влияние, пришедшее со стороны, не из комиксного творчества. Birmanie, fragment d'une réalité, c'est un de mes livres les plus récents. Бирма, фрагменты реальности, это одна из моих недавних книг. Et c'est un des deux livres que j'ai fait avec un scénariste pour la première fois. D'habitude, je travaille tout seul. И это одна из тех редких книг, двух, которые я сделал с участием сценариста, потому что, как правило, я всегда работаю один. Alors, c'est justement un travail assez différent de ce que je fais d'habitude parce qu'il s'agit d'une BD documentaire, mais sur un sujet politique assez sérieux, assez lourd. Это не совсем то, что я делаю обычно, несмотря на то, что это тоже, в общем, книга, рассказывающая о некоем таком путешествии, но все-таки сюжет в ней сильно политизированный, довольно тяжелый. Et je pense que vous entendez parler de la Birmanie ces jours-ci dans les actualités. Les choses ont toujours été difficiles, mais elles s'aggravent encore en ce moment. Я думаю, что сейчас многие из вас часто слышат название этой страны. Правда, у нас ее сейчас называют Мьянмой. В основном эта страна вновь вышла на первые полосы информационных агентств. Они много говорят. Ситуация там последние годы все время была достаточно непростой, но вот буквально сейчас она ухудшилась катастрофически еще больше. On a passé 2 mois là-bas, c'était en 2015 et c'était avant les élections. Donc le but était de sonder les gens sur l'état du pays. Мы были там в 2015 году, как раз накануне выборов, и цель этой работы была нашего путешествия прозондировать настроение населения накануне выборов. Voilà, c'est donc en fait pendant 2 mois on a voyagé beaucoup, rencontré des gens et c'est un livre avec énormément de témoignages. И мы очень много путешествовали по всей стране, говорили с людьми, поэтому эта книга полна личных мнений простых бирманцев. Et c'est un problème assez difficile de rythmer un livre avec justement beaucoup de textes, beaucoup de dialogues. И такие книги с большим количеством текста и диалогов всегда ставят серьезную проблему, а как правильный ритм найти, как ее зафиксировать, этот ритм в книге. C'est pour ça qu'on raconte aussi notre voyage au fur et à mesure. Donc on apporte des choses peut-être un peu plus, je sais pas moi. En fait, on fait partie du récit. On est encore une fois les personnages. И поскольку все-таки помимо политической цели еще и было само путешествие, мы приехали действительно в эту страну как путешественники, поэтому мы разбавляли сцены беседы с местными жителями нашими собственными похождениями, и в который раз уже здесь мы оба выступили в качестве персонажей своей собственной книги. Voilà, et du coup, ça apporte aussi un niveau de narration. C'est peut-être un peu moins rébarbatif qu'un livre juste d'information factuelle. Наверное, это немножечко снижает вот этот градус информативности, чистой информативности, но зато это переводит книгу в разряд все-таки более художественных, а не чисто репортерских произведений. Et puis, justement, on a pu vivre des choses, par exemple,
des grèves d'étudiants qui ne se sont pas passées si facilement, qu'on n'avait pas anticipé, on ne savait pas que ça allait se passer pendant notre voyage. И с нами порой происходили довольно серьезные ситуации, мы попадали, как здесь, мы стали невольными свидетелями забастовки студентов, которая прошла отнюдь нелегко, и, естественно, заранее мы никак не могли предугадать, что все так закончится, как оно закончилось. Alors ici, par exemple, on accompagne une manifestation d'étudiants. On était les seuls blancs, on est les seuls étrangers à être là. On s'est fait repérer et filmer par tous les photographes du coin. Например, здесь мы присоединились к этой забастовке, пошли маршем со студентами, и мы оказались единственными иностранцами, которые были в этой толпе, поэтому нас успели поснимать и пофотографировать абсолютно все информационные агентства, которые присутствовали на этом мероприятии. Ouais, vous pouvez voir ici un flic en civil, par exemple, qui ne se cache pas du tout. А здесь вот, например, полицейский в гражданском, который при этом совершенно не скрывает, что он полицейский. Mais voilà, on n'a pas eu de problème parce qu'on n'est pas resté assez longtemps et parce que les flics ne sont pas si méchants que ça. И, больших проблем мы все-таки не испытали. Во-первых, потому что мы не так долго шли с этими студентами, не так много времени провели в этой толпе. Ну и, во-вторых, все-таки эти полицейские оказались не настолько уж плохими, как это может показаться. Ouais, ils sont un peu fainéants. C'est surtout que ça leur fait du travail de nous interroger. Et donc, ils ont fait semblant de ne pas nous voir. Прежде всего, потому что они ужасные бездельники, им не хочется работать, и кого-то там лишний раз допрашивать, что-то пытаться выспросить. Им явно этого очень не хотелось, поэтому все обошлось неплохо. Enfin, ils ont fait semblant de penser qu'on était partis. Они сделали вид, что мы как будто бы ушли. Voilà. Mais on aurait pu, dans le pire des cas, on se serait fait virer du pays. Но в худшее, на что мы могли рассчитывать и чем мы рисковали, но в самом худшем случае нас просто немедленно выдворили из страны, и это все. Donc voilà, tout s'est bien passé. В общем, все прошло хорошо в итоге. Les personnes, les Birmans ont plus de problèmes que nous, malheureusement. Потому что сами бирманцы, естественно, гораздо больше проблем получили, несопоставимо с нашими, Alors, к сожалению. C'est un livre qu'on a essayé de faire. Enfin, on avait le projet de le faire sur place. En fait, bien sûr, ça a pris beaucoup plus de temps que prévu. On a réussi à faire un quart des pages. Изначально мы хотели всю книгу сделать на месте, вот прямо там, но по ходу работы мы выяснили, что это совершенно невозможно. Естественно, как это обычно бывает, времени потребовалось гораздо больше на то, чтобы воплотить идею, и получилось в итоге, что во время путешествия мы сделали максимум четверть книги. J'essaye d'avoir un style assez simple, avec peu de couleurs, mais de toute façon, même ça Я, как вы заметили, все время стараюсь находить максимально простой графический способ с минимумом цветов, как вот здесь, но как-то не минимизируя, все равно времени занимает довольно много. Mais voilà, c'est un travail qui nous a pris un peu moins d'un an, c'est relativement rapide. Эта работа, например, заняла у нас в общем и целом около года, что на самом деле довольно быстро. Ici nous sommes en train de visiter un musée vraiment de propagande du gouvernement qui fait semblant d'agir contre la drogue. Здесь, например, мы посетили музей правительственной пропаганды, который делает вид, что на самом деле борется с наркоманией. Alors que c'est très connu qu'ils font vraiment partie du trafic de drogue. Хотя все прекрасно знают, что они как раз и занимаются трафиком наркотиков. Voilà, c'est le petit côté léger de temps en temps dans ce livre. Это такой вот один из небольших таких легких элементов этой книги. Voilà. Il y en a besoin. Они тоже нужны. Ici, on fait des photos en solidarité avec les étudiants. Это вот здесь мы, как раз когда нас фотографируют в тот момент, когда нас арестовали как участников демонстрации. Ouais, encore une fois, on a eu la chance, on ne s'est pas fait arrêter non plus. И нам опять повезло, потому что отнюдь не мы были их приоритетами полицейских. Mais c'était un peu tendu quand même. Но все-таки было немножко нервно, я помню. Et je retournerai pas en Birmanie ces jours-ci, par exemple. Например, если бы мне предложили снова поехать в Бирму сейчас, я бы точно отказался. Ouais, non. Нет уж.
J'ai aussi besoin de temps en temps de m'éloigner du réel, de m'éloigner de mon travail de croquis ou du documentaire et de faire quelque chose quelque chose de l'ordre de la fiction, du fantastique. Иной раз у меня возникает острое желание отойти от привычной для себя документальной работы, связанной с повседневностью, с изображением повседневных вещей, и уйти куда-то в сторону более фантастической, более придуманного мира. En fait, ce qui m'a donné envie de faire de la bande dessinée, c'est vraiment des fictions à la base, hein, et c'est ça que j'avais envie de faire au début. На самом деле желание заняться комиксом у меня возникло именно из чтения романов, книг, то есть придуманных историй. И именно поэтому я стал комиксистом. И изначально, когда стал комиксистом, хотел заниматься именно этим. Alors, ces derniers temps, j'essaye vraiment d'y revenir et d'en faire un peu plus. Ici, ce sont juste une série de dessins, voilà, sur des plongeons impossibles. И постепенно сейчас я пытаюсь возвращаться к своим давним стремлением и начать рисовать какие-то придуманные вещи, как, например, здесь это фрагмент из серии картин, посвященных невероятным прыжкам. Voilà, ici, je crois qu'on est au-dessus d'un monument soviétique en Macédoine, je crois. Здесь мы находимся у подножия какого-то памятника социалистической эпохи. Un peu plus loin, on est dans la jungle. Здесь мы в джунглях. C'était une nouvelle façon de travailler mes images. C'était l'occasion d'essayer une nouvelle technique. C'était la première fois que je faisais du fusain. И здесь я пытаюсь использовать новые для себя графические техники. Например, здесь я использую угольный карандаш. Qui est une technique également très rapide, enfin qui me plaît beaucoup. Du coup, j'essaye en ce moment, je m'amuse pas mal à en faire. Преимуществом этой техники является то, что она позволяет очень быстро сделать то, что ты хочешь, и я в последнее время развлекаю себя тем, что все больше и больше использую эту технику. Ça convient assez bien à l'ambiance fantastique de ces images. К тому же это прекрасно подходит к этой фантастической атмосфере этого цикла. On revient un petit peu en arrière. Ça, c'était justement un travail de fiction, un livre qui s'appelle Le Fantôme. Вернемся немножко назад в хронологии. Это книга полный фикшн, то есть это придуманная история, называется «Призрак». Voilà, c'est une image qui doit être, non, c'est une histoire qui doit être très courte. Hein, c'est une collection de 30 pages à peu près. Изначально подразумевалось, что история должна быть очень короткой, потому что она выходила в коллекции с заданным количеством страниц, и, если я не ошибаюсь, их было около 30. Ouais, c'est rare que j'ai des contraintes de nombre de pages, mais là, oui. Редко получается так, что мне с самого начала задается жесткие ограничения по количеству страниц, но это именно тот самый случай. Voilà, et je pense que vous pouvez comprendre. Notre personnage vient de mourir, il s'enfuit juste avant de se faire enterrer dans un cercueil. Я думаю, что вы поняли, что персонаж умер, и он находится в гробу. Et il va être condamné à rester dans une habitation, l'habitation de ses anciens voisins. И он выходит оттуда, и его приговаривают жить в доме его бывших соседей. Voilà, ses anciens voisins qui sont des joueurs de catch. А его бывшие соседи профессиональные китчисты. Et le pauvre est ballotté par les événements. И вот эти события его захватили полностью. Водоворот событий. Je vais finir avec le livre que je suis en train de travailler. Под конец я немножко расскажу от книги, над которой я работаю прямо сейчас. Et là, on est encore une fois dans une ambiance un peu fantastique, un petit peu sombre. Здесь опять-таки придуманная немного фантастическая и довольно мрачная история. En fait, ce n'est pas mon histoire, c'est un roman contemporain que j'adapte. На самом деле это не моя история, в основе лежит современный роман, который я адаптирую в виде комикса. Voilà, l'auteur s'appelle Marie Ndiaye, c'est une auteure française contemporaine et c'est une auteure relativement connue. Это довольно известный современный французский автор, ее зовут Мария Ndiaye. И она очень популярна сейчас.
enfin, j'admire beaucoup son travail et justement, c'est quelque chose d'un un peu dangereux de ma part d'adapter le travail de quelqu'un de talentueux. C'est plus facile d'adapter un mauvais roman. На самом деле это довольно опасная вещь, что я позволил себе адаптировать и взяться за произведение талантливого и выдающегося человека. А мне очень понравился этот роман, и, наверное, проще и спокойнее было бы взяться за какой-нибудь роман побездарнее. Voilà, si vous travaillez sur le travail de quelqu'un de connu, vous devez être un petit peu à la hauteur, c'est ça. Потому что если вы беретесь за такое произведение, к тому же автора известного, вы обязаны быть как минимум на его уровне. Alors voilà, le roman parle d'une mère de famille complètement banale. Elle a 2 filles jumelles, mais la mère est sorcière. В основе истории семьи. Мать живет с 2 дочерями, близняшками, и вроде как ничего необычного, совершенно банальная история, но отличие в том, что мать колдунья. Elle transmet son don de sorcière à ses 2 filles jumelles le jour de leurs 12 ans. И в день 12-летия своих близняшек она должна передать им свой колдовской дар. La mère elle-même a très peu de pouvoir, elle est juste capable d'avoir quelques visions très floues, très faibles. И у самой матери уже этот дар, он достаточно слабо выражен. Она ведь единственное, что она может, это иной раз вызывать какие-то видения, да и те очень размытые и слабые. Voilà, non, c'est une très mauvaise sorcière. То есть она это очень плохая колдунья. Et les 2 filles vont se révéler bien plus fortes que leur mère. И выясняется, что обе дочери гораздо более сильные колдуньи, чем их мать. On a des éléments de fantastique, mais c'est un prétexte pour parler de problèmes de famille, de sa famille qui part en morceaux. На самом деле, несмотря на такую фантастическую завязку, это всего лишь повод для того, чтобы рассказать историю семьи и о том, как семья разваливается. Et la mère essaye maladroitement de recoller les morceaux, mais elle n'y arrive pas. И мать изо всех сил пытается слепить вот это вот разваливающиеся куски семьи, но делает она это очень неловко, и у нее это не получается. Voilà, c'est encore une histoire, encore une fois, une histoire un peu sombre, avec de l'ironie, avec de l'humour. В который раз уже я вынужден сказать, что эта история достаточно мрачная, но в ней достаточно много иронии и юмора. C'est un livre dont j'ai gardé la trame générale de l'histoire. Для этой книги я сохранил исходную сюжетную линию главную. Mais pour m'approprier le travail, j'ai décidé de changer des lieux, de changer des éléments. Но для того, чтобы придать какой-то персональный оттенок этой истории, я позволил себе кое-что поменять кое-какие элементы. Le roman cite très précisément des villes du centre de la France que parfois je connais, parfois je connais pas. Например, в романе постоянно возникают упоминания городов центральной Франции. Какие-то из них я знаю, какие-то нет. Alors moi, je me permets de déplacer, d'amener l'histoire dans des endroits où j'ai moi-même vécu. Я позволил себе перенести течение истории в те города, которые я хорошо знаю и в которых я жил. Ça me permet de prendre des libertés, ça me permet d'être obligé d'inventer, surtout. Это мне, с одной стороны, дает немного больше внутренней личной свободы, а главное, дает мне возможность что-то придумывать самому, додумывать. Le travail est beaucoup plus intéressant si j'incorpore mon vécu plutôt que d'exécuter le scénario du roman. Ведь работа становится гораздо интереснее, когда я могу привнести в нее что-то личное, что-то пережитое мной самим, чем просто брать и один в один переносить на язык комикса роман. Bien sûr, je garde des éléments du roman, j'en garde beaucoup, mais c'est un subtil équilibre entre les deux. Но при этом, разумеется, я многое сохраняю из исходного сюжета, то есть моя задача была сохранить нужный баланс между привнесенным и сохраненным. Voilà, c'est un travail que je suis sur le point de terminer. Normalement, je rentre et
j'essaie d'y mettre un point final dans les mois qui suivent. Dans Работа 2 mois. почти закончена. По-хорошему, если все будет так, как задумано, вернувшись с Бумфеста, я должен где-то в пределах месяца ее уже полностью закончить и поставить финальную точку. Voilà, c'est mon plus gros bouquin à ce jour et j'espère qu'il sera beau. На настоящий момент это моя самая толстая книга, и надеюсь, что она таковой и останется надолго. Je vais m'arrêter du coup sur cette dernière image. На этом я разом позволю себе остановиться Ouais, je vous remercie beaucoup de votre patience. и поблагодарить вас за терпение.